Чем пугает свист? Это один из немногих фильмов ужасов, который нагоняет страх не визуалом, а качественно проработанным звуком. Сама история создания фильма началась с реального артефакта – ацтекского свистка смерти. Археологи нашли его в захоронениях жертвоприношений. Говорят, звук этого свистка похож на отчаянный крик человека. По сюжету каждый, кто слышит этот свист, становится следующей жертвой. За тобой начинает охоту твоя же смерть. Немного напоминает пункт назначения, но здесь создатели фильма сделали ставку не на кровь, а именно на звук. Они много экспериментировали, записывали и искажали дыхание, шепот, шум ветра, и все для того, чтобы вызвать панику у зрителей.